В этом году в 20 раз проходит в Финляндии забег с женами, поэтому у нас возникла идея, почему бы не провести такой забег и в Украине. А, в общем-то, думали-думали и решили проводить. А самое главное правило это преодоление дистанции длиной в 253,5 метра. Муж должен взять свою жену на плечи и пронести ее, не уронить, преодолеть все препятствия и прийти первым к финишу. Мы вчера узнали про конкурс. Я подумал, что раз у меня Димовочка, я просто обязан победить. Всех на старте буквально через 10 минут. У нас сосиска украла собаку. На самом деле все очень просто. То есть надо было оригинально как бы прийти. Мы решили, почему бы и нет. Мы одели наши свадебные костюмы как бы, и решили давай, в свадебных давай, давай, костюмах поехали. побегать. Мы тренировались два раза бегали в Москве. Пограничники нам пожелали победы. Конечно, спортивные мероприятия, они сплачивают людей, независимо от их убеждений там, и, в э, принципе, мыслей, потому что даже на премии Олимпийских игр все войны прекращаются. Тут мы абсолютно не готовились, просто это активный отпечаток. В любом случае лучше, чем сидеть дома на диване. Лучше с семьей прийти, развлечься. И попробовать свои силы. Ну и довести, что я люблю свою дружину и ношу ее на руках. О, да. Тучки, э, стоят <laughs> Папа очень сильный и может поднять маму. И вас. Да. И нас двух. Как хотите. Как ты будешь нести эту даму? Ну не стесняйся. Ну, шо, шо? Вначале все стеснительные бывают. Хорошо. Думаешь, будет удобно? Кепку оставим? Хорошо. Супер. Девушка уже находится в позиции на вас. Готовьтесь. Трасса свободна. Никого там нет. Супер. Смотрите, у меня будет секундомер. Как а -а -а. только я махну рукой, вы должны будете начать бег. Финиш. Вы знаете, где. Внимание! Марш! Наша первая пара!

Мне очень понравилось Кристине тоже она видела, правда, только ли... да. одну часть мою а да. как бы ну и то, что мы преодолевали, тоже она видела, но уже в другом формате да, с а... ракурса было интересно смотреть трассу длиной в 250 метров с четырьмя препятствиями за 55 секунд. Преодолела команда с Украины! что это весело. Есть много событий, на которые мы не можем влиять, но наше тело мы влиять можем, наше настроение. Поэтому чем больше веселых хороших мероприятий, тем, чем дружнее они, тем вот так вот, по семейному, тем лучше для нашей страны, для нашего менталитета, тем более нашей ситуации. Больше эмоций!